想的包括戒烟戒酒，都是大脑皮层啊有一个固定区域，这个区域呢就属于咱们所谓成瘾这样区域，就每到这个体内缺少了尼古丁的值，到一定值以后，缺少这个值以后，他们大脑皮层激发他就想抽烟，这整个抽烟成瘾是这种过程，就是说大脑皮层有个代谢管，对，比如抽烟这种长时间抽以后，体内呢对尼古丁这种耐受依赖性很强了，所以大脑皮层有这种信息，一缺了我就赶紧这样抽，一缺了赶紧这样抽，那么咱们中医怎么办呢？就切断它这个环节，切断的时候就是说体内尼古丁值下降以后对大脑皮层这种刺激，切断它这个环节，所以你就不想抽烟了，要戒烟。我们刚才理解是多，而那是不用区别，我刚才 VST 是给看的呢，阿不里就聊呢，我把它洗个多了，阿不里吃一顿咱过了一年一小时还不必吧，啊，但我那是我阿拉个逆子面，你和我打一顿，你个进呢，说的一是拉住估计他两个些都打那个胃，一啊啊你求助给他是多，你和我打一顿，一不然好吃吃，比起好吃吃鼓励起。啊，那些的钱呢？他那就炒那个袋子给面积层呢，把蘑菇它里面呢是多白，那是嘎啦哇捏球子的它，是多白好吃的，是捏球子的它热辣面哈，捏俩鸡肉它搭过热辣面，嘎达我那是你和我打弄捏不弄个挨着它，你个劲的哈，我阿拉个意思面。那么这个要想解决它呢，除了这么有三方面，第一个呢，一定要靠自己主观意识、大脑自己的大脑头脑啊。要控制它，就有这种感觉了，我有意识从内心我不想抽，想到抽烟的害处，什么对肺啊心血管啊一些害处一些副作用，想到这些以后就不抽，这是一种办法。还有一种办法呢，就是刚才说中针灸，通过经络穴位刺激大脑皮层，让它降低它那个抽烟的欲望。第三个呢，就是有部分地区或者部分国家就实行那个用手术，就通过特殊仪器检查大脑皮层找这个兴奋点，把这个兴奋点呢烧灼掉。但这种呢一般好像从我伦理道德上啊，有时国家就中国而言呢还不认可，因为这么一切换以后，一烧过以后，从对人的性格各上都要改变了，所以这种只是在处于试验阶段，说基本就是三方面，咱们只用其中的一种。您多几个特例，那就是第一点，就是说他那个第一种主要靠自身意识，自身意识控制，哎。然后他里面到几个，把别的胃和里面拿其他胃吃死了窝了，把这挖也洗了，拿起他其他胃和把人弄不走的，啥么子拿去。啊，挨到五连他那这两些病，挨到么也是打拉游戏，捏骨力气，捏鼻气，挨到别了胃口，挨到其他别些事。把打六合一面的，面面多几个，他就说呢，给带是给面积层呢，每零点买面多几个十多倍，我是八十几分钟多几个十多倍，捏还接了骨力气，捏还接了鼻气。把铁链子和接下去，把时间迷路，多人面多几个米拿的拉去，同时阿的拉去了接了，阿的拉去接了十多倍。你俩给了我了，弄你多少年还借了？那我们到里头直接见面多几个发嘎，发个啥子去？你要去三百多一头，把他们说到路去是不离两去，一面那是大路，一面多几个他就说你给他是给面积层嘞。那是面多几个比咱巴适呢，也包了干些是别的。啊，一个你是那啥去大一头别了呗，一面那是把呀把你挖洗了哈。所以第一种办法呢，你看这是他们俄罗斯的烟，这烟盒做的非常好，你每当拿起烟来你就看这个图形，那可能就烟没有瘾了，就不想抽，就好像扔掉了，你每看这个图形，哎，看这个图形，哎，看是别差的，干了经过自己了的，干到为什么他裂了，挨着他，你是哪组球队，无人你好些。那么你男人拿起这个抽了，这个东西你看着一目了然之，说他就不想抽，这是一种办法。再有一个办法呢，就是我们针灸了。我们中医针灸呢，专有几个穴位，就是控制戒烟戒酒的穴位。啊，我那个腻子面拿好几次，我想按个肌肤的捏个对了，我想按个肌肤的多去给割多了，而且在危险么事情不裂呢，也需要注意吧。所以这样式呢，像想到时戒烟，就前两种咱们结合着做，你自身的
自身自己要从意识上坚强一些，就不想抽，抽的时候就想起这些问题。第二呢，我们医生用针灸的办法，或者是埋线，埋线也可以，针灸埋线都可以。我那时也学 get good 啊 ，get good 得了，58年 get good 得了，阿特扎利西斯嘛是几个月呢一笔吧，白的嘛我那时和另一个温布就是啊不另一个慢些，你多几个啊，噶多嘞八个几分钟多几个嘛，啊啥些大一头八十五六，那是维多人哈。再我们还有一种呢，可以因人而异，还有一种戒烟茶。用中药，几味中药泡好以后，然后每天泡水喝，这样就戒烟了。可是大家医学也是去恰一个多嘞多少古列呢？比我医学的才古列呢，多少好多说解读，弄说哎，今天多几个说起大一点。所以这样是综合起来呀、啊，一般的烟龄不长的、烟量不大的，因为效果还是比较好。另这边估计他好多是得注意大些。Уважаемый доктор, на сколько, на 2 или на 3 недели правильнее? Минимум 2 недели. Минимум 2 недели. 达不到这一点，必须自己本身自己要自愿的，我就想戒烟。完，医生呢再辅助给你点办法，这样才能戒掉。哎，那么我请晚上呢，十多起来，别克萨姆，好些的哈，阿兹扎维西马斯吉古列呢，一比吧，一这些大面那是你多几个不接头，好罗什列注意大些。Джо Джурен。Давайте мы сделаем примерную программу, которую я поставлю на сайт, чтобы люди знали, какие процедуры будут. Процедуры. Да. 那么治疗项目都是什么样的治疗项目？现在治疗项目主要有两个，一个是针灸，还有一个喝戒烟茶，然后其他辅助一些按摩呀，其他就是辅助的了。要想不行，给他打个治疗计划。你去不能来。Уважаемые пациенты, Джо Джурен, вот здесь вот стоит видеокамера, фотографируется пациент, и на компьютере делается сразу специальная сетка лечения индивидуально для данного пациента. Обратите внимание, очень профессиональный подход, индивидуально они делают фотографию, раньше такого не было, они делают фотографию на ваш план лечения, чтобы не спутать ни с кем сетку лечения вашу. Внизу я выставлю фотографию, вы увидите, что это такое. Уважаемый мужчина, я бы, конечно, рекомендовала приезжать на 3 недели, потому что в силу адаптации, перелетов, это, как правило, через Пекин перелеты, поэтому, чтобы организм вообще понял, где вы, поэтому, конечно, правильнее на 3 недели прилетать. Более того, иглотерапия – это агрессивный метод лечения, поэтому пока организм поймет, что это такое. И сразу покажу, Джурен делает сетку назначения. Я хочу уточнить, о чем они говорили в начале консультации. Это речь была о допамине, гармонии удовольствия, которая находится у нас в продолговатом мозгу, поэтому они стимулируют именно эту зону. Более того, работают еще через меридианы холода, это почка и мочевой пузырь. Таким образом, когда вообще лечат от зависимости, добавляет жар. Поэтому мужчина, у кого есть побочный эффект, побочные проблемы костно-мышечной системы, проблемы потенции, вопросы, может быть, есть конкретно мужской сферы, то это одновременно, конечно, будет хороший положительный эффект, потому что они будут стимулировать именно меридианы холода, которые тоже отвечают за мужское здоровье.
Лиля, я не спросила у вас, кедуптовые нити, куда аурикула, ухо? Да. По активным точкам на тело. Угу. Алексей, не первый этап лечения зависимости, поэтому я внизу представлю фотографии, вы увидите. Уважаемые пациенты, у него по уху были поставлены по 10 дней, было 2 курса. Микроиглы по системе ножье, аурикулотерапия в ухо были поставлены. Потом была поставлена золотая игла, тоже будет фотография, вы увидите. Ну и сегодня мы прибавляем вот это лечение. Еще раз повторяю, конечно, лучше на 3 недели. Лететь далеко и быстро сделать все, что надо было бы сделать. Конечно, надо уже, если едете, то едете уже делать как положено. Эффект обязательно будет, потому что они работают конкретно, я о чем вот они в начале консультации говорили, с зоной удовольствия, с допаминовыми, с гормоном удовольствия. У нас в России очень часто иглотерапевты говорят, замените удовольствие курения на какое-то другое удовольствие, то есть надо найти антипод. Ну, если вот так вот в силу воли уже не получается или не можете никак переключить в голове эти часики, то на помощь приходит традиционная китайская медицина, о чем сказала Лиля, что эффекты всегда есть. Потому что будем говорить, что это, ну, это уже ударное лечение. Иглотерапия и плюс, тем более вшивание кедгутовых нитей, то есть это постоянная стимуляция вот этой активной точки. То есть у вас вообще организм не будет отдыхать, а постоянно будет перед ним стоять задача. Поэтому вшивание кедгутовых нитей такая тоже агрессивная процедура, но она очень действенная. Это кабинет главного врача Джоу Джурена. Джурен обозначает в Китае статус главного врача, заведующего. Когда пациент приезжает, консультация первая здесь, потом консультация травника. Поэтому прежде что-либо пациент здесь принимает, получает, назначает, сначала консультация у главного врача. Еще раз говорю спасибо Лиле за медицинский перевод. Умницы, очень хорошо владеют медицинской терминологией, потому что это не только медицинская терминология в отношении, например, лечения зависимости, надо тоже объяснить правильно, что такое зона удовольствия, поставить мотивацию мужчине, что это надо делать уже, пришло время. Поэтому девочки, конечно, молодцы, профессионалы. Вот сейчас готова программа, и мы вам ее сфотографируем и поставим внизу аудио, видео нашей консультации. Давайте я подойду вам, уважаемые пациенты, и покажу, что объясняет Джоу Джурен. Потом массаж обуши по желанию, это, ну, от зависимости от курения не обязательно, но это тоже очень хорошая процедура для общего организма. Потом уже и проукаливание от зависимости от курения, да, которые по активным точкам делают. Потом уже скобление кваша, скобление именно массаж кваша. Это скобление 5 раз всего тоже поможет вам прочищать каналы меридианов, засасывать застой крови и еще вывести токсины шлака из организма. В результате чего тоже вывести все вредные вещества из организма. Тоже по активным точкам, по определенным меридианам делают.
Потом уже инъекции в активной точках. Это个 居住 也是 戒烟的. 居住 也是. 然后这个有个 戒烟茶. 你写的我们写的这是戒烟茶. Дальше уже доля лечения, методика ушивания гет-куда, который вам рассказал, тоже хорошо тестует в активных точках. Два раза это. Потом вот здесь еще именно лечебный травяной чай от зависимости курения. В принципе, такие процедуры. Это и того у Юэнаха. Это у Юэнаха, это у Дорова. Это тоже отдельный метод. Вот здесь еще материалы, инструменты, которые применяют во время лечения. Да. Уважаемые пациенты, у меня два хороших уточнения. Первое. Профессионализм клиники отличается тем, что сейчас вот она сказала, есть общий массаж, пациент, вы можете выбрать, можете не выбрать, это называется нахлобучивание процедуры у нас в России, это называется, обратите внимание, никто не волит, хотите берите, хотите не берите, но к общему состоянию, конечно, это плюс. Дальше, вопросы о септике, антисептике, она сказала, да, Лиля, только что, индивидуально, иглы, простыня, то есть все индивидуально выдается пакет, это тоже уровень клиники. Не потому, что вы должны сами привезти. У вас уже здесь стерильный есть пакет, который вам будет на все, на все время вашего лечения. Джоу Джурен, Сеси, Лиля, спасибо. Уважаемые пациенты, здравия вам. Уважаемые мужчины, если действительно сегодня уже вы не можете справиться с этим недугом, мы ждем вас. Всем здравия.